Если я при астме буду принимать ингаляторы с гормонами, я наберу вес. Это частый страх людей, у которых бронхиальная астма. Конечно же, это миф. Почему вообще возникает путаница и страх? Есть системные гормоны в виде таблеток или уколов. Они действуют на весь организм человека в целом. При длительном применении могут вызывать увеличение веса. И есть ингаляционные гормоны. Это то, что мы вдыхаем с помощью баллончиков. Они действуют локально в дыхательных путях, убирая воспаление. Их дозы в десятки раз ниже, чем у системных. Они практически не всасываются в системный кровоток. Они безопасны и не влияют на массу тела. Если вы набираете вес, то причину нужно искать в чем-то другом. Отказ от лечения астмы может привести к ухудшению самочувствия и частым обострениям.